Начинаем еще. Мы сначала собрались, сейчас мы высказываем, а потом мы понимаем, если нет, Ставишь, все то здесь нет. Во-первых, да, наверное, сегодня, да, если да, кто-то да, приедет... я да, не, доверю, что, не Подождите. Да, Для того, да, чтобы ее -то что -то зафиксировать, да, очень правильно. Он приезжал. Что Силы, вы не поняли? Вы можете правильно сказать. Да. Ваши действия. Что вы конкретно? Нефтяный захват. Я кого не смолиал за этот вопрос? Уиз написал об этом. Конкретно. Вы, пытались, по смолею, по маслу, по другим. Конкретно. Я Мы просим раз, раз, изначально отчет. Мы увидим, что отчет не понятен. В общем, не понятен. Не конкретен. Не конкретным, пада. Соответственно, я хочу вам сказать одно. Как человек, который возглавляет украинскую адвокатуру, да, может он, говорить он. о том, что по статье 307 части 2 может быть заключена мировая угода? Не, Понятно. Вам надо еще что-то задавать? Да, ничего да, не надо. Будет. Это червяно. Это юридически безграмотный человек. Она никогда. Она в последнее время вообще, наверное, не ходит в суды. Она не знает, что это такое. Она формально исполняет свои обязанности. Формально. Она самонигранилась. Она, она, она самоустранилась. Это то видел в заседании вообще, скажите мне, о чем вы говорите? О чем Поэтому я вам говорю, что вот эти все сказано. Это понятно. Что вы Вы ничего не сделали? До свидания. Они не сделали то, что они должны были сделать по своим обязанностям. Ну так значит, четко сформулировать именно это недоверие. В чем нет? Вот именно защита Вики Смолея. В этом, что абсолютно ничего не было сделано. Мы все это фиксируем, дожидаемся, вручаем. Чего же мы не отправили, не зарегистрировали просто в бухгалтерии, ой, в канцелярии? Ну, прийшли. Да зачем канцелярії? Це загально бажано, що конкретики туди додати. Я, да. пропоную, я, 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 я пропоную, пропоную доповнити конкретикою питання відносно підвищення кваліфікації, щоб ми постановлювали якісь бали. Законом то, а є обога, є причуд, чого, цього не передбачені з статусом не передбачено, покладено додаткові якісь зобов'язання на адвокатів якісь бали бігати отримати. Непонятно яких висоті. Ми зараз зміни в змін законів. Ні, не ми висловлюємо. Ми висловлюємо. Ми ставимо питання на обговорення. Ми збираємо. Потім можете бути якісь певні е, зауваження, що є певні вже зауваження в процесі роботи по цьому закону. Чому, не чому виразилася недовіра? Тільки висловлено в цьому загалі. Ні, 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 ні. Ви підписали, звертаєте. Почитайте, що написано.